Играешь в танки? Подписывайся на мой канал Индомитовод и обязательно прожимай колокольчик. Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит. Сегодня очередной обзор танков нашей любимой игры World of Tanks. Сегодня у нас на обзоре колесная тварь, да, колесный французский легкий танк 6 уровня AMD 178B. Вот. Машина, конечно же, отличается от всех последующих модификаций, начиная там с 7, 8, 9 уровень, потому что есть у нее нюансы, какие мы сегодня с вами полноценно в обзоре в гайде разберем. Вот. Бронирование мы этой техники смотреть не будем, разве что посмотрим вот здесь. Корпуса 20, башни 20. Абсолютный картон, убивается абсолютно всеми любыми фугасами, как нечего делать. Но есть колеса, которые часто на этой технике поглощают фугасный урон. Так, давайте поглядим основные модули данной машины. Значит, по поводу пушки. Стоковой 5 уровня нас интересует, вот даже не предтоповая, тоже 5 уровня. Конечно же, топовая 6. С альфой в 110 пробитие основным, 120-160 голдовым снарядом, заряжается чуть более 4 секунд. Разброс не самый лучший, но время сведения 1,7 секунды. Вот, как-то так. По поводу башни. Что нам башня? Обзор, по-моему, дает больше, да? Да, на 10 метров. И скорость поворота тоже увеличится на 3 градуса в секунду. Вот. Мы ЛТ. Какую ставить рацию, здесь даже не обсуждается. 5 уровня в 360 метров, либо 9 710, что в 2 раза больше, конечно же, здесь. Также нужен топовый двигатель, топовая ходовая. И это не обсуждается. Это ЛТшка, нам нужна скорость, маневренность. Хотя маневренность это не про этот танк. Ладно, теперь по поводу полевой модернизации. Максимальная скорость, открываем мобильность. Значит, у нас 32 лошади. 65. Нам нужна максималка. Вот. Вот так делаем. В 4 блоке нам нужно от времени заряжания. В 5 блоке нам нужна дополнительная защита от фугасного урона. Вот. Как-то вот так. Все. Разобрались. По оборудованию. У нас на колесную технику, к сожалению, нельзя ставить турбину. Поэтому при дефолтном наборе для ЛТшек, а это в основной слот просветленную оптику для лучшего обзора, да, малошумку, чтобы быть незаметным. И, конечно, я хотел бы поставить турбину, но на колесную нельзя ставить турбач. Вот конкретно на эту. Вот, мы ставим, конечно же, вентилятор, который улучшит все остальные наши важные параметры, как ЛТ-вода. Вот. По снарядам. Основной бронебойный летит почти 800 метров в секунду, голда у нас под кол летит 1000, что в принципе сойдет. Нельзя сказать, что это плохо, нормально, обычно, ничего сверхъестественного. По снаряжению ставим стандартный комплект: ремка, аптечка, огнетушитель. Но у меня, как всегда, приколы. Я не переобучал экипаж на эту машину, я ее посадил с ИБР 105. И, соответственно, поставил доп. Паёк, чтобы минимизировать потери из-за того, что я не переобучил экипаж. Я не хочу просто тратить голды, снимая обзоры. Зачем мне это нужно? Потому что обзоров я снимаю много, и голды я тратить буду просто бешеное количество на эти цели. Что я, конечно, делать не буду. Вот. Экипаж у нас 4 члена экипажа. Первым перком командиру лампу, всем остальным ремонт, вторым боевое братство. Дальше качаете, как показано в табличке. По огневой мощи в части УВН они у нас шикарные, минус 12 градусов, и это круто. По мобильности 65 вперед, 33 лошади на тонну. Кстати, 65 вперед, 65 назад, одинаково катается эта техника. По незаметности почти 40% движений в неподвижном состоянии. Ну, конечно, малошумка у нас стоит. По обзору очень мало. 352 метра, плюс штраф у меня 24 метра. Так было бы там почти 380, да? Ну, штраф командир не переобучит. Да, обзора, конечно, не хватает, но учитывая скорость якобы передвижения, но это явно не про эту конкретно машину, а вообще про колесную технику, обзор у нее всегда меньше, нежели на другой любой ЛТ гусеничный. Ну вот так все это устроено. По плюсам, минусам машины. По броне ни плюс, ни минус, но ее нету, и это ЛТ, это невозможно. По пушке скорее плюс, стандартное орудие.
достаточно быстро сводится, нормальная скорость полета, отличный УВН, и это, скорее всего, единственный плюс этой машины. Почему? Ну еще незаметность, в принципе, неплохая. Ладно, второй плюс. А вот по подвижности, все скажут, да он вперед хорошо едет, да назад 65, огонь! 32 лошади на тонну, почти 33, да. Но управляемость этого агрегата оставляет себе желать лучшего. На скорости он поворачивает очень плохо, медленно. Вот, а когда вы притормаживаете в состоянии покоя, развернуться на этой машине практически невозможно. То есть управляемость, поворачиваемость этого агрегата, это его бич, из-за чего он часто, собственно, в бою-то и гибнет. Вот, поэтому все круто, но управляемость полный кусок дерьма. Вот, полный. Ладно, отправляемся в бой, давайте поглядим, на что этот аппарат вообще способен. Погнали. Так, попали мы к 8 левелам. У нас обзор боем колесной техники французской 6 левела МД-178Б. Вот. Сейчас мы эту колесную тварь проверим. Обычная проходная ветка. 3 ЛТХи, жесть. Сегодня у нас очень серьезная программа, Вася. Так, есть, кстати, одна отца, надо включить. Тоже есть колесо. На мою сторону никто не поехал. Поделать, для кого я сейчас светить буду, неизвестно. Уходи отсюда и все! Заработал 2000 рублей. Так, сами себе подсветили. О, еще один крадется. Ну, мы постоим по-тихому. Так. Будут в него стрелять или нет? Давайте, давайте. Вот. Так, 800 насветили. Хорошо. Хорошо. Просто так теперь не выяснится. Вот, еще один. Воин. У них еще 2 ЛТшки живы, да. У нас, правда, на левом фланге только одна ЛТха стоит. С балкона, конечно, ее прикрывает. Еще и получше, чем меня. Ну-ка, дайте ему. Вот. Тут он. Че, бедный, не знаешь уж как заехать? Все, мы проиграли. Счет 2-7. Город у нас просто разорвали. Куча тяжей туда поехала, и все они умерли благополучно. Чистый слив бой.
Ну ладно, мы косарь насветили, даже что-то настреляли. Фантастика. О, дает. Встал. Приколист. До встречи в кошмарных снах. Все. Так, отпустят ниже плинтусы. Начальника совсем ругаешься. Короче, раскусил эту тему. Косорукая свинья! 200 насветили, так играет, 400 а? настреляли и в ангар поехали. Ну что, команда такая у нас попалась. Мы что на этом агрегате могли сделать, сделали. Одним были на фланге, кататься здесь не представлялось возможным активно. Да. Это проигрыш. Это проигрыш. В целом по колесоиду вот на 6-м уровне, конечно, он слабый. По подвижности, на месте подвижности у него, конечно, поворачиваемость полная кусок говна. Начальника! Аппарат Привет! сложный и Ситуация вообще, короче, является нестандартная. прародителем обучения игры на колесной технике. Конечно. Себе геймплей достаточно убогий. У нас еще АФК командой. Не повезло, так не повезло. Шпили-выли делать будем. Все. Начальника пришел. Не пробил. Начал мне угрожать, что сейчас засует мне Давай. в жопу дудку. Ладно, по колесоиду что хочу сказать. Ну, на этой карте не получилось погонять, поездить, но, честно говоря, у вас тоже не получится на любой карте, потому что подвижность его и управляемость достаточно слабая. Это не колесная техника 9, 10, либо 8 уровня AFL, EBR, да. На нем крайне тяжело ворочаться, ездить, поэтому рассчитывать на то, что вы помчитесь по полю, по полюшку, и в вас никто не попадет, но это не так. Совершенно не так. Вот первое место по опыту, да, потому что насветили 210. Вот это. На этой технике вы будете хотеть перейти как можно быстрее на 7-й уровень, это точно. Вот такой вот агрегат интересный. Ладно, больше на нем, конечно, надо стараться, на фугас есть. Ну, у меня такая ситуация была, я чистый засвет стоял. Вот, ставьте лайкос, ребят, пишите свои комментарии, как вам этот аппарат, на каком оборудовании вы на нем катаете. Вот, возможно, у вас тут другой комплект, а у нас такой. Подписывайтесь на канал, приходите ко мне на обзоры почаще. Пока-пока, до скорых встреч. Играешь в танки? Подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик.